Здравствуйте. Мы сами испугались недавних роликов, потому что 80-е вышли действительно неожиданными. Но вы поймите, друзья, что мы не хотели пичкать 80-е хитами всем известными. Мы подобрали просто такие вещи, которые действительно, на наш взгляд, бомба, но такая, замедленного действия. Поэтому не обессудьте. Ну а сегодняшний наш ролик посвящен, я вам скажу, это легенда хард-рока. Он до сих пор в строю, здоровья ему всех благ. Выдающийся вокалист Грэм Боннет. Вы знаете, он принадлежит к тому типу людей, которые с годами становятся лучше. Вот говорят многие, да, он возрастной, уже все не то, не это. А я вам скажу, Боннет 1947 года рождения. В Англии он родился. Он своими последними альбомами, что с группой Алькатрас, альбом 2020 года, что со своим проектом The Graham Bonnet Band, доказал, что если человек талантлив, он талантлив навсегда. И мало того, он как хорошее вино, подчеркиваю, качественное, элитное, с годами набирает только вес и силу. Это как раз тот случай. Парадоксальный человек во всем. Начиная с его внешнего вида, значит, должен быть соответствующий имидж. Те все вот такие вот пушистые, а он выходит на сцену, стриженный аккуратно, обычно галстучек у него, пиджачок. И на фоне гитаристов там, наярившейся всей группы, которые в имидже, как нам привычно, рокеров, он был белой вороной. От этого он немножко страдал, но сейчас вам расскажу, почему это все произошло. Родился, я говорил уже, в 1947 году, естественно, попал под влияние рок-н-ролла, пел себе, но он никогда не имел склонности к тяжелой музыке, к хард-року. Он пел ритм энд блюз, соул, блюз, драйвовал от рок-н-ролла. Его любимые исполнители Бадди Холли, Литл Ричард, Элвис Пресли, Пол Анка, которые, в общем-то, пели либо в традиционной эстраде, либо рок-н-роллили. Вот такой же приблизительно был и наш герой Грэм Боннет. Он самоучка, исключительно. Когда-то его заметили братья Джип или Гип, как их называют, из Bee Gees, вам наверняка известной группы. И увидели этого талантливого паренька, его вокальные возможности, и начали с ним сотрудничать. Образовалась группа в конце 60-х, The Marbles она называется, которая, в общем-то, выпустила удачный сингл, и ее заметили. Но на этом карьера Боннета несколько застопорилась, потому что он не мог прорваться сквозь засилье. Совершенно была другая музыка тогда. Вы помните, в конец 60-х пошла психоделия, хард-рок, фьюжн разный, а Боннет со своим склонностью к соулу и к такой более эстрадной слащавой музыке находился совершенно в другой обойме. Но, как говорится, все было бы ничего, но даже первый его сольный альбом, несмотря на успех сингла, вышел только в 1977 году. Это уже было что-то. Значит, получается, что когда человек выпускает альбом, он уже создал себе определенное имя. Мы, помните, говорили о группах одного альбома, о выдающихся дебютников. Это было не то и не это, но все-таки его заметили. И когда образовалась вакансия, как это ни странно, в группе Sweet в 1979 году, его пригласили быть там вокалистом в группе Sweet. Но не сложилось. А не сложилось потому, что существует такой человек, как Ричи Блэкмор, лидер-гитарист легендарных Deep Purple, впоследствии Rainbow, а сейчас проект у него со своей женой Кэндис Найт. Так вот, Ричи Блэкмор искал на тот момент вокалистов группы Rainbow. Это одна из ведущих групп в хард-роке. Потому что Ронни Джеймс Дио из нее ушел. А вы помните, у нас был ролик о Ронни Джеймсе Дио.
И мы о нем рассказывали эту небольшую историю. И поэтому получается, что вакантное место, а поиски вокалиста, неоднократно это подчеркивалось, для рок-группы это важнейший момент. Вокалиста всегда очень сложно найти. Блэкмор послушал порядка 60 вокалистов, и никто не подходил. Но тут по легенде подсобил ударник, замечательный барабанщик Кози Пауэлл, который, в общем-то, совершенно случайно услышал эту группу The Marbles с их синглом, поставил Блэкмору, и Блэкмор зацепился от этого вокалиста и говорит: давай вызывай его. Вызывали его во Францию, где писался новый альбом группой Rainbow без вокалиста. Они хотели записать инструментальные партии, а потом наложить вокал, что впоследствии сделали. И вот, когда в этот замок во Францию прибыл Грэм Боннет и исполнил две композиции, новую композицию Eyes of the World и старую Mistreated, которую пели еще в Deep Purple, то, естественно, произошел эффект взорвавшейся бомбы. Блэкмор просто от этого паренька очумел. Говорит так: Mistreated никто не пел вообще, это просто замечательнейшее исполнение, и парень, ты у нас. Ну, естественно, контракт был подписан, потому что это совершенно другой уровень. Это уже группы, которые в элите рок-музыки Rainbow. Поэтому он спел свои вокальные партии, наложили и выпустили альбом в 1979 году, который называется Down to Earth, вниз к земле. Этот альбом многие поклонники Rainbow не воспринимают, одна часть, но большая часть от него в восторге. Просто я не понимаю ходячее мнение до сих пор многих критиков, что это арт-рок, приблизительно к прогрессиву. Господа, слушайте внимательнее, не лезьте в штампы и в клише. Все дело в том, что никаким там прогрессивом и не пахнет. Да, там есть инструментал, да, там есть хорошие партии гитарные, но это чистой воды хард-рок, даже более упрощенный, чем был при Ронни Джеймсе Дио, там была хоть определенная мистика, магия. А здесь задача была простая: спеть про рок-н-ролл, про секс, про девок, про оргии. Что, в общем-то, и получилось. И про пьянку забыл. Поэтому Роджер Гловер, который перешел в Rainbow из Deep Purple, басист, в общем-то, так и говорил впоследствии, что его задача, поставила ему Блэкмор, написать упрощенные тексты, приближенные к жизни реальной максимально. А что такое реальная жизнь, вы знаете. И еще Блэкмор ставил задачу, будучи лидером везде и всюду, что группа должна быть звучать как Foreigner где-то, и чтобы выйти на формат стадиона. Тогда пошел этот так называемый стадионный рок. Когда группы собирали, можете себе представить, по 30, 40, 50, а иногда и 70 тысяч человек. Вот такие концерты. Поэтому задачи выполнили на ура. Хиты оттуда звучали везде. Since You Begone, Lost in Hollywood, Danger Zone. Вот эти все песни, они до сих пор на слуху. Вы знаете, вчера слушал, аж начал танцевать. Сидел и, как не танцевал, а подпрыгивал. Потому что уж очень драйвово. Ну а Боннет, конечно, наш герой, это выше всяких похвал. Потому что настолько проникновенно, мощно, драйвово спеть это, ну, вы понимаете, ну, мороз по коже. Это просто молоток. Но беда зашла с другой стороны. Барабанщик Кози Пауэлл начал артачиться. Ему не понравился этот крен, как он говорил, в сторону попсовой музыки, упрощенной. И он тихонечко заявил Блэкмору, шепнул на ушко, что хочет свалить, без широкой огласки. Но об этом прознал Боннет, а с Пауэллом общался больше всех и сразу заскучал. Он говорит: уйдет Кози Пауэлл, у меня нет радости. Ну а Блэкмор такой человек, что он долго не церемонится. Он быстро находит замены. Он нашел паренька из Нью-Йорка с Лонг-Айленда, Бобби Рандинелли, барабанщика в одном из клубов вместо Кози Пауэлла. А Боннет не хотел уходить, когда чуть позже осознал, потому что контрактные обязательства все-таки денежки. Но в составе группы его Блэкмор уже не видел, и он сделал хитрый ход. Сказал ему: Грэм, вот пришел новый вокалист Джолиан Тернер, но ты
Понимаешь ли, он не лучше тебя. Вот я не знаю, как быть. Наверное, давайте пойте в группе дуэтом. Но вы понимаете, для самолюбивого рокера петь в группе дуэтом на 2 партии это удар ниже пояса. Поэтому Грэм, недолго думая, из группы ушел. Чтобы продержаться на плаву, в 1981 году он выпустил очередной сольник, который называется Line Up, который с хорошими музыкантами, засветился немножко, но это было все-таки не то. И тут опять на выручку пришел его старинный друг Кози Пауэлл. Он стучал вовсю в группе МСГ, Майкл Шенкер групп, которую образовал Майкл Шенкер, гитарист бывшей группы Scorpions и группы UFO. Притом талантливейший такой гитарист. Представьте себе, в звездах британского хард-рока группе UFO, НЛО, он заиграл в 17 лет. Пацаном пригласили из Scorpions. Это вообще феноменально. Так вот, это МСГ искала вокалиста. Кози Пауэлл сосватал Боннета и, пожалуйста, вперед. Пошла запись, вышел сильнейший альбом Assault Attack в 1982 году. И тут произошел казус, который, честно говоря, немножко подбил репутацию Боннета, но немножко. Как он сам рассказал, впоследствии он не любит об этом упоминать, но рассказал. Журналисты раскололи. Почему он ушел от Майкла Шенкера? Потому что, говорит, тогда, в 1982 году, все пили так, что, говорит, я был все время в полубессознательном состоянии. Я не понимал, что творится. И вот на одном из концертов в городе Шеффилд, в здании университета, на концертной там площадке, получился казус. Естественно, все были упитые в смерть. Просто. Ну и во время исполнения одной песни, говорит, с мониторов послетали тексты песен. Ничего, говорит, я не видел. Все получилось скомканно, промямлено, можете себе представить. Или кто-то специально сделал. Ну и еще самый главный момент, о котором он вообще стыдливо говорит, но мы озвучим. Ширинка расстегнулась, и оттуда вот каким-то образом хозяйство начало выскальзывать. В общем-то, он со сцены уполз. А Шенкер и группа этого не заметили. И давай наяривать без вокалиста. А он говорит, я убежал, а за кулисами мне менеджер сказал, лучше убегай вообще, потому что они тебя убьют. Там ребята были конкретные в МСГ. Поэтому он быстро помчался в гостиницу, как-то там отчухался, отлежался, уехал в Лондон, где ему уже предъявили документы о том, что он уволен. После этого Майкл Шенкер с ним долго не общался. Очень долго. Но тут, как говорится, свято место пусто не бывает. Быстро зашли замену. И еще такой момент. Он убежал из МСГ с облегчением, потому что Кози Пауэлл, дружок-то его туда еще раньше свалил. Поэтому, в общем-то, как бы казус, но вот такая вот ситуация бывает у рокеров. Ну ничего, у всех такое бывает. Мало ли, вот вы же знаете, кто-то там с дуру в штаны навалил или обмочился где-то. Все бывает. А уж в таком состоянии так тем более. Есть еще положительный момент. В Калифорнии, в солнечной, шведский паренек Ингви Мальмстен, который очень обожал Блэкмора, образовал группу Алькатрас. Требовался вокалист. Алькатрас, вы знаете, это название одной из самых страшнейших тюрем в свое время в Соединенных Штатах. Так вот, та группа называется. И вызвали Боннета. Он с удовольствием пел в Алькатрасе. Выпустили они 3 студийных альбома и 1 живой. И я вам скажу, тут еще есть один моментик. Боннет переиграл со всеми, общался выдающимися гитаристами. Смотрите, Ричи Блэкмор, Майкл Шенкер, Ингви Мальмстен, Стив Vai, Крис Импеллитерри. То есть это вот те, Слэш. Вот эти люди, с кем он поддерживал отношения, поддерживает, участвует в их проектах. Он с удовольствием поет. Даже вот его приглашали в Россию, он пел часто, он там в турах и так далее. То есть это, человек, что называется, безотказный. Но класс не пропьешь. Понимаете, я вот смотрел вчера его свежайшие ролики, скажем, относительно 19-20 годов. Это шедевр. Его Грэм Боннет Бэнд блестящий. И поэтому очень вам советую. Обратите внимание на этого вокалиста. Несмотря на то, что имидж у него, почему такой? Потому что он с детства обожал актера Джеймса Дина, культового актера американского, рано умершего молодым.
Поэтому он все время косил под Дина, как он говорит. Вот эта стрижечка его и так далее. Но тем не менее, Дин Дином, а вокал-то никуда не девается. Талант не пропьешь. Поэтому Боннет уже не пьет больше 20 лет. В прекрасной физической форме, чего мы и вам желаем. Слушайте хорошую музыку. Спасибо за просмотр. Всего вам доброго.